Да, всем привет, с вами Эндмэп, и сегодня мы с вами поиграем в Майнкрафт. Сейчас я поставил на паузу, чтобы переделать режим. Удачи. Так, и сейчас мы с вами будем выживать. Ой, блин, пауза. Слушай. Продолжаем. Кстати, ребятки, я тут заметил, у меня уже почти 20 просмотров, а репутации вообще нет. То есть, смотрите, лайков нет, всего лишь брат ставит. Один подписчик, это тоже мой брат. Все. Ничего. А где? У меня уже, блин, почти 20 просмотров. Так что давайте подписывайтесь на меня. А чё не смотрят? Так что, ребят, подписывайтесь лучше, а то я пойму то, что я не зря стараюсь. А я трачу свое время. На видео, поэтому мне еще надо выкладывать их. И можете, пожалуйста, уже ставить лайки, а то у меня всего лишь это все. Я повторяю, чтобы вы запомнили. Так. Ребят, кстати, я хотел вам сообщить. Я хотел бы, чтобы вы подписались на моего друга кузнечика и брата одновременно. А то у меня с ним обоих репутации вообще нет.
кстати, ради вас еще трачу интернет. У нас с интернетом дело, конечно, не очень, но все-таки трачу, поэтому... Ну, короче, не важно. Пауза. Такие же дерево порубить. То как-то страшно.
Так. Так. Думаю, можно заканчивать видео. Что ж, думаю, можно заканчивать это видео Майнкрафта. Эта серия будет называться «Выживание в лесу». Первое видео. Вторая часть, возможно, выйдет в то же время, но если вы наберете 1 лайк. А всем до свидания, всем пока.